Всем привет, дорогие друзья! сегодня у нас на обзоре будут вот такие вот какие-то палочки в шоколаде с миндалем Пепера. Вот так то они называются. Это, в принципе, корейский бренд. Вот, как можем видеть, здесь написано Корея, но ну, один бренд, то есть, типа, номер один в Корее. Что здесь написано? Написано Альмон Chocolate Вес 36 граммов. Типа, одна палочка весит 1,27 грамма, получается. Наверное. Я в этом еще не уверен, потому что, мне кажется, здесь мало палочек это будет, но фиг знает. Потому что у нас написано сзади, есть вот наклеечка, если она ну, на казахском языке, вот на русском, на самой упаковочке уже. Вот написано, что это корейское все, Вот, республика Корея, то есть, э, э, вот, изготовитель. Республика Корея, то есть, это корейская какая-то вкусняшка должна быть. стоит такие палочки 170 тенге, ну, в рублях, это сейчас на экране своем увидите, сколько это в рублях. Ну, давайте, наверное, вскроем. Кстати, это от компании Латте. Тарелочку я с собой не взял. Вот так вот не открываются. Потом вверх. Ага. Угу. Так, в принципе, внутренний у нас вкус. Ну, такая коробочка добротная. Мне нравится то, что она такая полумадовая. Смотрится очень так то это прикольно. Давайте посмотрим на вот этот пакетик. Тоже написано Латте. Пипера, альмон и так далее. Открывать вот здесь вот. Откроем. Угу. Так, да. Так, и у нас здесь... А, ну такие вот палочки. Угу. Сейчас покажу, сколько Сколько там вообще штучек. Ну да, их там не совсем так много, но вот так вот. Вот сколько их здесь. Ну, на одну кружечку чая, наверное, хватит. Я не знаю даже. Так. Кстати, на, на упаковочке было написано сразу как открыли, то есть их уже надо будет кушать сразу же. Нельзя хранить долго, походу, просто вскрытие. Но вот такие вот палочки ну, довольно-таки аппетитно выглядят. Палочка обычная, мне кажется, соломка какая-то. Шоколада ну, достаточно, и вот орешки. Надеюсь, шоколад будет вкусный. Ну и давайте я сейчас это попробуем и скажу свое мнение. Ну, довольно-таки вкусная вещица. Вот если бы здесь не было орехов, то я бы такую штуку точно не купил, потому что просто палочка в шоколаде, это как-то ни о чем. Тем более шоколад не сказать, прям, что плохой, но как-то по ощущению непонятно, что ли молочный, то ли горький, вот как-то немного непонятно, но шоколад нормальный, в общем. И вот эти орешки миндали, она очень-очень круто сочетается с ним шоколадом и самой этой палочкой. То есть, довольно-таки, да, вкусная вещица. Поставлю, наверное, 4 балла из 5. Не знаю почему, потому что их, наверное, здесь немного мало, и шоколад я бы не, ну, сюда другой взял бы. Хотя фиг знает, вот такие вот палочки, в принципе, были у нас на обзорочке Фирма Перера. Я знаю, что у них еще есть другие вкусы, там, типа, допустим, с белым шоколадом, что-то там еще добавлено. Но меня, я только такие нашел у себя. Последний забрал. 170 тенге стоит. Ну, в общем, вот так вот. Ставьте свои лайки, дизлайки. Подписывайтесь на канал. С вами был, как всегда, Никитос. До новых видео.